Всем привет, ребята, с вами Леди Карина. Да, с вами Леди Карина. Сегодня я буду собирать свой портфель в Смоленск. Ярцево. Ну, это ж под Смоленском как бы. Да. Ну, все равно. Поэтому поехали. Вот, я за портфелем пошла. Так, поставили. Так. Так, как-то так, пускай стоит. Поставим телефон. Вот. И вот он, мой чудесный портфель. Я положила свою косметичку. Да. Так. Это мы положим просто. Положим несколько карандашей. Два простых карандаша, чтобы... Вот. Один. Второй. Чтобы можно было рисовать. Так, я ложила свой блокнотик. Так, надо. Это уже мне давно не нужен этот листочек. А так вот мой листок. Вот мой блокнотик. Положим в портфель. Что потом? Зарядку в самом конце я положу. Что нам еще понадобится? Ну, это надо будет посмотреть. Так. Ладно, все равно. Сейчас столько видео. Так, где лимонад? Мама забыла. Это в поездку. Я просто попью. Нельзя. Придется попить вот эту водичку. Да нельзя. Не ори на меня! В поездку. Я немножечко попью. То немножечко побуду. Ничего себе вспышка. Вот она какая-то бутылочка с водичкой. Из пятерочки. Да, мы всегда покупаем в поездку воду с пятерочки. Так как там нам вода больше нравится где-либо. Помидорку. Что вам еще понадобится? Так, более устойчивая. Так, все нормально. Ну что ты ешь? Помидор? Скажи. Ничего нам из этой вот шкатулочки не понадобится. Ничего. Это наложим. Возьмем синтезатор.
Так, говорит, сразу я играть не умею. Так. Подписчикам, как пишется правильная фамилия Оксаны? Амелина или Амилина? Вот вы слышали загадку, пишите в комментариях. Амелина или Амелина? Пишите через Е или И. Да, например, только завтра мы с вами. Ну вот, впрочем, вы слышали пение вот это вот. Так, вот здесь вот у нас находится выключатель, может быть, вам не видно. Вот так вот такой синтезатор тут даже. Есть один режим. Это где тот режим? Где? А вот нашла. Это режим радио. Да, это было режим радио. В принципе, ребят, вы все знаете уже обо всем. Как его? Конечно. Это мамина Панама. Так. Но еще не будет покрасить волосы. Да, ребят, кто не знает, что я крашу волосы. Поэтому как-то так у меня все выглядит. Блин, мне весело. Мне очень весело. Так, ладно, потом посмотрю, сколько процентов. Я заряжаю свой телефон вот на...